И снова привет, друзья, коллеги, или просто люди, которые зашли на данный канал. И вообще те, кто роется в Ютубе для того, чтобы подчеркнуть что-то для себя нужное, важное и ценное. Продолжаем футировку. Как я уже говорил, что я не сторонник между простенком шамота и красного кирпича ложить базальтовую вату, калиновую вату, суперсил, базальтовый картон. Это ж не банная печка. Как-никак, а шамот должен передавать свое тепло на внешней стенке кирпича. Пусть это как камин, пусть он не особо будет греться, конечно, как любая другая печка, грубка, но хоть что-то мы сможем с него выдрать на теплоту данной комнаты. Это многие все ругаются, говорят: Артем, что ты в кадре не мелькаешь? Почему мало себя снимаешь? Ребят, я снимаю в основном свою работу. То, что делаю, чем могу поделиться с вами. Какие-то, не знаю, может, советы нужные от меня к вам будут. Может, во время кладки что-то узнаете для себя новое. А самого себя снимать, я ж не медийная личность. Чисто так, чтобы удовлетворить ваше, скажем так, любопытство. Вот он, это я. Это все делаю я, снимаю я и работу делаю я. Так, как я уже говорил, вот здесь, где пошире, здесь будет выход воздуха из-под пола. В дальнейшем из улицы будет выведется труба, но пока из-под пола. Поэтому здесь шов толще. Здесь уже он потоньше, и забиваем вот такой асбестовой ватой. Многие говорят, что асбест в печах нельзя. Асбест вреден, от асбеста рак и все остальное. Рак может быть, от асбеста может быть, но не от самого асбеста, от асбестовой пыли. Она оседает на стенках легких и всего остального. У нас у всех крыши сделаны из шифера. Шифер — это и есть асбест. Ничего, живем нормально ж. Тем более здесь закрытая топка. Она не будет открыта, чтобы это... Да и то какая-то пыль, это вата. Это же не пылище от нее. Поэтому все, что нужно будет, все, что можно будет, оно выдуется в трубу при первых топках. Все остальное ничему не помешает. В общем, пока продолжаем дальше. На следующем ряду уже начинаем ложить зуб. Почему... вот, кстати, да, про зуб. Зуб делается для того, чтобы... На каком уровне для начала? Вот у нас будет еще один ряд кирпича до двери. Следовательно, он будет на одном уровне с началом зуба. Некоторые делают уже вот отсюда зуб. Для чего? Пускай бьет на стенку, пускай жар отдается. Потому что чем ниже начинается делать зуб, тем труднее хоть какую-то температуру отдать на заднюю стенку. Я делаю в таком вот исполнении. Кто-то может меня осудить, кто-то скажет, что это неправильно. Я считаю правильно. Хотя бы этих 30-40 сантиметров в топке с обратной стороны. Но они будут прогревать стенку. Потому что сами представляете, что ширина зуба будет огроменная, поэтому прогреть все это полуметровое расстояние кирпича, конечно, ему будет трудно. Именно поэтому я делаю так. Можете осуждать, можете нет, но это проверено и показало себя неплохо. Так что продолжаем дальше. Так, футировка продолжается. Подвесы вставляются на каждом ряду для закрепления зуба. Уже первый кирпичик под зуб выпилен. Так, установили топочную дверь. Вот такая, в принципе, большая. По периметру дверь посажена на вату асбестовую. Сверху также она на расширение. Каково само крепление двери? Снизу
3 отверстия под гвозди, отверстие в кирпичах, и тупо забили его сверху, когда уже все установится, когда перекроется аркой, чтобы уже давление было хорошее, провисверлится еще боковые отверстия под анкера и засверлится на анкера зазоры по сторонам на расширение по 2 сантиметра, потому что топка большая, разогреваться она будет солидно, поэтому, чтобы не разорвало ни кладку, ни трещина не пошло, делаю так. Так, в общем, зуб, угол зуба. В этом камине угол зуба будет запилен под 45, чтобы сделать быстрый свод, потому что расстояние будет маленькое до перекрытия, сам камин низкий, поэтому необходимо будет свести по-быстрому. Если бы это был открытого типа камин, то, конечно, угол делался бы более пологий. Ну а так, как-то так продолжаем. Что ж, дальше идет перекрытие уже топочной двери. Здесь слой ваты. Дверь будет на клин. Хоть она потом и будет облицовываться, как бы можно было и не клином, а так, ну, надежнее, по крайней мере, точно будет. Клин не развалится. И, в принципе, на этом перекрытие будет закрыто. Сейчас напарничек сделает клин. И, в принципе, на этом дверь мы окончим. Перекрытие дверное. Дальше будем заниматься уже непосредственно футировкой, сведением. Вот здесь. Ну, в принципе, дальше покажу. Для того, чтобы защитить кирпич, в любом случае нужно еще шамотный кирпич ложить от перегрева, чтобы его закрыть. Ну, все в процессе, все покажу. В общем, первый ряд зуба сделан, выпиливается, видите, такая фигурная резка получается. Для того, чтобы и прижать эти кирпичи, и тем самым усилить, скажем так, основание зуба, чтобы оно не завалилось. Да, у нас подвесы идут, но плюс к тому же выпиливаю еще так, вот так кирпич. Получается, он садится сюда, следовательно, держит этот кирпич, на излом он не пойдет, потому что поверху еще будет кладка. В дальнейшем зуб будет продолжаться. Уже будет кирпич ложиться вот так с напуском и подрезаться уже здесь. Ну, это покажем на втором ряду зуба. Но это показывает, что как усилить зуб, как его удержать на месте, чтобы он не завалился помимо подвесов. И продолжаем дальше. Ну что ж, последний ряд зуб камина закончен. Это уже последний ряд. Сзади уже бутуется обычным кирпичом, остатками, которые остаются, выбрасывать жалко, а туда пойдут нормально. В общем, как бы вот так. Здесь еще над дверкой перекрытие шамотным в клин, потом пару рядов перекрытия. Ну и в принципе все, дальше труба, дымоход. Ну что ж, на сегодня закончили. Здесь уже не заложили, не дорезали кирпичик один, поэтому ладно. Здесь у нас уже дымоход. Дымоход пришлось вместить на передней части камина, на переднюю часть. Потому что если делать по задней, то задняя часть никак не вписывается, там балка, она вообще никак не вписывается. Пока как-то так. Сейчас покажу, что в топке.
уже. Там уже перекладка из обычного кирпича. Зуб далеко вывели. Как-то вот так. Снимать неудобно, потому что стою он на краю, да, пройти некуда. Сейчас гоним дымоход. Дымоход обязательно внутри весь защищается, чтобы никаких соплей не оставалось. Пришло время до установки вышки. Вышка поворотная такая вот. По краю асбест для уплотнения. И, бляха, одной рукой не ахти, как удобно, конечно. Так. Как-то так. Ну, я здесь сейчас уплотню, подобью сюда. И как бы все. Такая вот поворотная. Ну, в общем, такая обычная стандартная задвижка поворотного типа. Так что вот как-то так. Здесь особо же снимать и показывать нечего. Там где-то он внизу виднеется под. Так что подзабиваем плотненько сюда все под низ и голим дальше. Мы уже скоро будем на потолке, на чердаке.